Элин, она армянка, да? Я сегодня бандлюсь с Хачу. Она сказала, что родилась в Кривом Роге. Она не приехала, она родилась в Кривом Роге. Я думаю, что она имела в виду не город. Полная фраза должна была звучать: родилась в Кривом Бараньем Роге. У Элин полное имя Элин Гамлетовна Давыдова. Гамлетовна. Представляете, какая у нее безответственная мать? Она даже не спросила у того актера в театре его настоящее имя. Понимаете? Вообще Элин странное имя, не находите, для девочки? Странное. Ну, как будто родители, когда придумывали ей имя, не верили в ее будущее и такие: ну, будет стриптизерша, похуй. И у нее отец юрист. Смешно, правда, да? Вас будет защищать Гамлет. Ты такой: а можно мне настоящего? Пожалуйста. Короче, у Лин отец юрист, и поэтому ты единственный армянин, у которого к лотку с мандаринами не доебешься. Она армянка, которая родилась в Украине, жила в Италии, Китае, Японии. Такое ощущение, что она все время проебывается и никак не может приехать в Армению. Особенно с Италией было обидно. Ну, люди похожие, такие: какой белиссимо, ара, брат. Возможно, она вообще думает, что Армения — это выдуманная страна. Она там, я так понял, никогда не была. В которую можно попасть только через шкаф, знаете. Смотрит фильм «Хроники Армении». Похуй, что Нарнии. Ну, там льва тоже зовут Аслан, думает, точно наш. И она сейчас, кстати, мы с ней когда созваниваемся, она говорит: я сейчас живу в Японии. А я думаю, совсем ебанулась. Ну какой Японии? Ты живешь на студенчестве, максимум Сирия или Египет, ну куда? Она, кстати, работает маркетологом на фирме, которая продает запчасти для двигателей на Боинге. Это достойно аплодисментов. Слышали, что не так давно Боинги отозвали партию новых самолетов из-за того, что они падали? Просто перед вами маркетолог, который продает детали, потому что они розовенькие. Короче, на самом деле у нее пышные волосы. Она кучерявая прям, понимаете? Я не знаю, ну, плойку купила. И она такая прям армянская Настя Каменская. Только она не поет «Мы с тобой не пара», знаете? Ее братья говорят: «Сучара, она с тобой не пара. Не уйдешь, будет за пара». И она говорит, что армяне не такие, не нужны эти шутки, говорит, про стереотипы. Она говорит: не такие армяне, мы не строгих правил. Но фишка в том, что она в Армении не жила, она не может этого знать. И армяне одни из лучших борцов в мире, поэтому Элин носит так много волос, ей нужно прятать поломанные уши. Я думаю, кстати, что она, когда рожалась, доктор ее тупо вот за волосы вытягивал. Пока была Элин в утробе матери, мама не могла понять, откуда столько волос. Такая: я ж постоянно бью ее лобок, ну что происходит, а? Я, кстати, думаю, так она хач, у нее волосы пышные не только на голове, но везде, по всему телу. Если разденется, тупо Хагрид из Гарри Поттера. И она на самом деле поменяла столько стран. Я понимаю, почему. В этих странах уже все салоны депиляции знают ее в лицо. Я думаю, кстати, что с ней невозможно заниматься сексом в позе сзади, знаете, и тянуть за волосы. Ну, потому что, во-первых, ты заебешься их собирать в пучок, потому что, типа, сколько времени идет. А потом, когда ты закончишь, ну, типа, ты просто запутаешься. Ты руку достанешь, и Элин такая в этот момент: нам нужно серьезно поговорить, куда движутся наши отношения. Я такой: это ловушка, блядь! У нее был парень, они были вместе 5 лет. 5 лет. Потом он ушел, видимо, как только распутал руку. И парни не любят делать Элин куни, потому что после этого она говорит: я твой рот ебал. Браво.